товар нужный. И опять же, пусть середине загорается зеленая лампа. Когда вот зеленая лампочка загорается, значит коробка автоматически едет. Здесь уже проталкиваться вперед ее не надо, она автоматически уезжает. Бывает такое, что коробку на этой станции ничего класть не надо, тогда она просто проезжает мимо. Также обращаю внимание, что есть стрелочки, вот красная стрелочка, то есть это направление, куда должен упаковщик смотреть, правую, или налево, либо вверх, либо вниз. Если есть желающие, можно попробовать собственноручно упаковать, буквально только 2-3 человека. Пожалуйста, не, не стесняйтесь, под чутким руководством все можно. Нет желающих? Подержите, подержите. Да. Давайте, только, только, да, не все буквально 2-3. Да, да, да. Есть вопросы, может быть? Есть какие нормы, что они должны быть в день? Да. Именно точные цифры я не могу сказать, Нет, но они есть. есть да? Да? У каждого сотрудника есть KPI, да? они получают бонусы. Ага, согласно